Це не наше взрывне устройство. Українська армія таким не пользується методом. Ми займаємося перевіркою сигналок, защитных устройств разного, ну, типа действия. І выясняємо, де сорвані, защитні средства, де нет, хто є тут. Ну, сам видел ты, что они делают. Попытаются пытаются подходить к нашим позициям поближе. Высматривают задачи, их, не, я понимаю, если всем. Вы смотрите, если что для того, чтобы атаковать. По нас на эти стреляют, а так. По-моему, дня три назад минометом нас стреляли в соседнюю позицию нашего взвода. Так, там, конечно, темно. Нет. Ну, ну хоть примерно видно, где карта. Там что Волонтеры, помогли. Спасибо им огромное, потому что без этого прибора, ну, сложновато, скажем работать... О, тепловизор. Нет, это не тепловизор, это просто очень-очень хорошая оптика, которая рассчитана на большие расстояния для просмотра. Э -э, куда позволяет прицел? Ну, для наблюдения труба. Бывает о а чем, блядь? Бывает уже убивать друг друга. Це ж таки 21 вік. Ну давай переб'ємо друг друга, що далі. А дома жінки діти, діти. Кому вони нужні? Та нікому вони не нужні. Ніхто про них заботиться не буде. А в мене син Максим. Жінка Віта звати. Ждуть, переживають. А скільки Максиму років? 5 років. What the heck